Птица фифи – один из видов улитов семейства бекасовых. Раньше данный род относили к ржанковым, имеет черно-белые перья с креплением на спине, бурым или коричневым цветом. Внешне немного похожа на черныша и улита-отшельника, тем не менее не является им близкой по роду. Из рода улитов фифи наиболее близка к травнику, еще одному представителю семейства бекасовых. Данная птица имеет средние размеры, примерно схожие со скворцом, немного меньше черныша, на которого похоже внешне, но не является близким родственником. Верх тельца всегда буровато-серый, имеются частые пестрины беловатого или светло-серого оттенка. Брюшко белое, имеются пестрины темного оттенка на грудке, шее и боках. Из-под крыльев имеет светлый оттенок. Тельце достигает в длину 19-21 см, вес 50-95 грамм, размер крыльев 36-40 см. Относительная черта фифи в том, что самки и самцы обладают одинаковым окрасом. Чаще всего фифи сравнивают с чернышом. Эти две птицы похожи внешне, однако относятся к разным родам. Есть несколько способов, как различить этих двух птиц. Так, у фифи спинка более пестрая и светлая, чем у черныша. При этом окрас не очень разнится с белым надхвостьем и поясницей. Также у фифи имеется бровь светлого оттенка, которая идет от клюва, она длиннее, чем у черныша и даже заходит на глаза. Еще птицу фифи можно перепутать с поручейником. От них отличается более короткими ногами и не таким длинным клювом. Очередное отличие – белый окрас с поясницы не переходит на спинку. Название птицы фифи пошло из-за звуков, которые она издает. Ей характерна позывка, которая состоит из двусловных фифи-фифи. Таковые крики представляют собой что-то напоминающее тефтя-тефтя или фитя-фитя. При опасности или беспокойстве птица издает резкие громкие звуки тек-тек-тек. Именно из-за позывки птица получила свое теперешнее название. Основные места обитания – тундра, лесотундра, а также северные широты Евразии. Ее можно встретить в горной лесной местности Шотландии, в Дании и Скандинавии. Что касается европейской территории России, то фифи чаще всего встречаются вдоль побережья Баренцева моря, вплоть до южной границы смешанных лесов в Нечерноземье, а также в Среднем Поволжье. Птица фифи перелетная, а потому в холодное время года покидает места своего основного обитания и перебирается в более теплые страны. Зимовку она проводит в Африке и на Аравийском полуострове. Также она в холодное время года может отправиться в Индокитай, Новую Гвинею, либо на острова Индонезии. Кулик фифи иногда называют и так, имеет следующие характерные черты размножения. В места спаривания прибывают в конце зимы. Сразу после миграции начинают брачные игры и создают пары. Гнездо обустраивают в высокой траве или кустах. Самка откладывает порядка 5 яиц за один раз, высидка примерно 3 недели. Бывает, что самка не досиживает яйца, тогда ее место занимает самец. Молодняк становится на крыло в течение месяца. В возрасте 2-3 лет птица достигает половой зрелости. Именно в том, что самец зачастую досиживает яйца, и заключается главная уникальность птиц фифи. Птенцы учатся добывать пропитание во влажной грязи и на мелководье. Основной рацион – черви, насекомые и мелкие моллюскообразные. Данный вид пернатых не внесен в Красную книгу, их популяции ничто не угрожает, для домашнего разведения не приспособлен.